Сьогодення села Сухий Єланець, що в Новоодеському районі, нерозривно пов'язане з двома господарствами, які за логічним збігом обставин очолює Сергій Іванов. Сіновостом я почав займатися по той причині, що я, взагалі, у мене перше образование технолог пішової промисленності. І я знав і розумів важливість м'яса в житті господарства. І я знав. Как, ну, что нужно сделать для того, чтобы мясо было хорошее, качественное и пользовалось спросом. Через 7 лет после того, как я начал заниматься свиноводством, уже наладил работу, работа пошла, процесс пошел. Вот. Меня пригласили председателем в, в прошлый ЗАД Украина. Я стал акционером этого предприятия и стал председателем. Агрофирма «Миксервис Агро» входит в корпорацию Пром», которая объединяет более 50 наибольших свинарских господарств Украины. Генеральный директор нашей корпорации Гнатюк Сергей Андреевич, который отстаивает интересы свиноводов и лоббирует интересы свиноводов в Министерстве сельского хозяйства. Вот. Ну... На сегодняшний день у нас есть три племзавода по свиньям. Это крупная белая, это ландрас и дюрок. Мы готовимся открыть четвертый племзавод по свиньям. Это новая порода петрен, которая производительная местная. Племенных свинок купуют партнеры из разных куточков Украины. Свиньи нашего предприятия пользуются большим спросом. Особенно на юге Украины. А, так, если правильно сказать, то вот у нас в области около семи плен предприятий, которые работают на Николаевскую область, которые занимаются генетиками и селекцией. Вот мы в год продаем, если все эти семь предприятий взять вместе, За 100%. процента. наше підприємство реалізує плібінового молодняка для далі розвідлення, дітей около 90 Сьогодні в агрофірмі 4200 свиней. З'являємося ми племзаводом по трьом породам: це Ландрас, дюрок і велика біла. Ландрас, дюрок м'ясного направлення, велика біла м'ясосального англійської селекції. Дюрок нас у нас української селекції. Ландрас французької, англійської, датської. загальна кількість основних свиноматок по ландрасу по дюрку – 80 голів, по великій білі 130 голів. Так як ми являємося племзаводом, у нас 5-6 ліній по кожній сторін. Ландрас дюрок і велика біла. Ну, є у нас порода п'єтрен. Зараз вона. Ну я не скажу, що це нова порода, але вона вже займає таке місце значне в господарстві. Тому що йде попит. Зараз знаєте, попит нас більш на, на м'ясо. сала не хоча, всі хотять м'яса, тому треба йти вперед. На одній фермі знаходяться основні свиноматки і кнури, а також цех дорощування. Друга називається ферма відгодівлі. Там знаходиться ремонтний молодняк та молодняк на відгодівлю, тобто на племінний продаж і на забій. Враховуючи значне поголів'я, роботи вистачає і в ветеринарній службі. Профилактика лечение болезней свиней, свинопоголовья. В принципе, все этим сказано. Свиньи у нас болеют не часто, можно сказать, даже редко, потому что мы занимаемся э, большей степени профилактики болезни. Среди новых загроз – африканская чума свиней. Нещодавно зафиксирована в Украине, на Киевщине. Хотя хвороба не несе небезпеку людині, але здатна дуже швидко поширюватися серед свиней. Тому потрібні серйозні профілактичні заходи. Против африканской чумы вакцины в настоящее время не существует. Ведутся разработки где-то в Российской Федерации, скорее всего, где-то в пределах 5-6-7 лет вакцина появится, конечно. И у нас, я думаю. Но пока вакцины, к сожалению, нет. Мы можем делать только профилактику к недопущению, к недопущению вируса в хозяйство в свиноводческое, и все. По-перше, слід унеможливити потрапляння інфекції на ферму разом з носієм, гризунами, птахами. Для цього встановлюють високі міцні паркани на вікнах грати. Помимо того, ми производимо профілактичну дезінфекцію поміщень непосредственно поверхності животного. На входах виходах, якщо ви бачили, стоїть у нас стоять дисковрики со спеціальним дізроствором, і на в'їзді в, в животновочський комплекс стоять дізбар'єри, наповнені теж дезінфектантами. Проводять свинкам і профілактичне щеплення проти банальних вірусних захворювань. А враховуючи, що організми свині і людини багато в чому подібні, її хвороби небезпечні для всіх, хто перебуває на фермі. Є так звана група болезнів з тобто. которые болеют и люди, и животные. Ну, в данном случае у нас, у свиней э, такая самая распространенная болезнь – это рожа. Против рожи мы тоже делаем профилактические вакцинации. Гельминтные, то есть паразитарные заболевания, глистные, которые передаются от свиньи, в данном случае, людям. Очень, очень тяжелое такое, трихинеллез называется. Э, вместе с мясом, которое потребляет человек, заносится личинка И, Ну, Очень неприятная болезнь, даже бывает летальный исход. Обязательно работники проходят раз в год медкомиссию у нас. Потому что, опять же, все связано с зооантропонозами, которые переносятся от свиней к людям, от людей к э, свиньям. Враховуючи селекційний напрямок діяльності підприємства, дуже важливо рухатися в ногу з часом і профільною наукою. Тут допомагають фахівці Миколаївського національного аграрного університету. У нас є кафедра свиноводства, которая виставляє тапіха Віра Сергіївна, котрий можна сказати, що свиновод від Бога. В свиноводстві є три самі основні направлення. І найголовніше, без чого не може бути свиноводство. Первое це генетика. И селекция. Второе это кормление, и третье это содержание. Если есть сегодня неправильное кормление, нет результата экономического. Мы завтра можем делать новые рационы, новые рецепты, мы можем изменить кормление и наладить, и, допустим, наладить бизнес там, улучшить привес и все. Если у нас плохое содержание, мы завтра можем там зробити вентиляцію кращою, там ще багато факторів залежить ще від утримання правильно свиней. Ну є і все наладиться, все вправиться, і буде нормальний бізнес. Ну якщо у нас немає генетики і селекції. Як как би бы ми їх не содержали, як как би бы їх не кормили, у нас ніколи нічого не буде. Протягом 10 років агрофірма бере участь у міжнародній виставці Агро, що відбувається в Києві. Зазвичай повертається з відзнаками. останні 4 роки Наше предприятия з виставки привозять золоти медалі за для в генетики і селекції на базі господарства. Науковці вже захистили дві кандидатські дисертації. Ще двоє аспірантів готуються до захисту. Завдяки участі в корпорації тваринпром Сергій Іванов зміг вивчити найкращий світовий досвід свинарства. Виїжджав я і во Францію, і в Англію, і в Голландію, і в Бельгію, і в Польщу, і в Германію, і в Америку. Ну, в принципі, можна сказати, що в усіх країнах Євросоюзу ми були і вивчали свиноводство. І, звісно, досягти таких помітних результатів було б неможливо без чіткої роботи команди професіоналів. Ну, я доволен своїми спеціалістами. У мене хороші, знаючі люди. которая знает свою работу, которая не безразлична к этой работе. А результат их работы ⁇ это сегодняшний результат, оценка нашей работы на выставках и в сельхозуправлении, и везде нас понимают, с нами считаются, нас слышат и слушают. Ну, конечно, сегодня стало тяжелее работать, чем было раньше. Все-таки война, экономические вот эти вот проблемы, которые сегодня существуют в нашей стране, они сказались на сельском хозяйстве. И сказались по-взрослому. Почему? А сказалось это в первую очередь. Допустим, мы хотели бы сегодня повысить зарплату людям, но мы сегодня не можем себе этого позволить. Для того, чтобы повысить зарплату, значит, нужно поднимать цены на продукцию. А будем поднимать на продукции, эта продукция будет не востребована. А сегодня человек, который получает зарплату, он, он тяжело и очень тяжело прожить. Но нам еще у нас более-менее меньше проблем, потому что мы все-таки в селе живем. Здесь у каждого есть свое подсобное хозяйство, а каждый человек может себе позволить там, дома курочку держать, там еще что-то, еще корову держать, молоко. В господарствах, очолюваних Сергієм Івановим, багато молодих фахівців. І вони дорожать своїми місцями. Нормально заробітну оплату. Ну, все влаштовує, нормально, красиво, хазяїна обіжає. Хороша робота, все відстраює, зарплата кожен місяць. Персонал хороший. Зарплату ми стараємося завжди вовремя платити, не задержуємо. По можливості стараємося піднімати. Зарплату і поощряють людей преміями. У бухгалтеріях обох господарств шість фахівців. На життя не нарікають. Хоча роботи бувають дуже багато. Саме роботи для спеціаліста. Це законодавство дуже міняється. Кожен день і на день законопроєктів дуже, дуже багато. Ми їх своєчасно навіть не встигаємо їх вивчити досконало. Все, звісно, дуже багато нам допомагає інтернет, який у нас є, до якого нас теж Сергій Степанович привів. І ми зараз не їздимо в Нову Одесу, в районний центр здавати звіти, а здаємо все в електронному вигляді. Немає витрат якби, таких по доставці. Ви ж знаєте, розумієте, який зараз бензин. Щоб поїхати в Нову Одесу, нам треба хоча б 20 літрів бензину. Дорога дуже погана, пошкоджена. Проїхати майже неможливо. а в электронном выгляде себе создал отчет в программе и сразу ее отправил, и сразу видишь, что принятый вид или не принятый вид Все время приходится быть на чеку, стараться, потому что от работы бухгалтерии, в частности, тоже зависит благосостояние нашего предприятия, поскольку нам не очень выгодно платить штрафы или какие-то недоимки. Это все наши деньги и это наши корма, потому что Якщо из подразделений дає сбой в роботі, то зрозуміло, що все всі Поэтому Ми, звісно, стараемся цього не допускати. Наше підприємство займається в основному рослинництвом. Є в нас агроном, головний бухгалтер, головний інженер. Маємо свою центральну майстерню, яку будуємо, яку вдосконалюємо, нові технології вводимо в нову дію. Сергій Степанович хоче, це наш генеральний директор Прат Україна, хоче зробити центральну майстерню, де буде і трактора, будуть, і машини, все під одним дахом, все буде закільсоване. і всі механізатори, водії і слюсаря будуть працювати на закритій території. І там, буде, там є працює у нас столова, де готують смачну їжу по 10 гривень в день. У тому, що харчують в цій їдальні не гірше, ніж вдома, ми змогли переконатися особисто. До речі, обидва господарства, про які розповідаємо сьогодні, найближчим часом планують розширити сферу виробництва, в тому числі посилити землеробську складову. Агрофірма готова була б зайнятися і розведенням великої рогатої худоби, але ця справа сьогодні вимагає дуже великих коштів. Для того, щоб це все зробити, сьогодні сьогодні великі гроші. Мы сегодня не можем себе этого позволить. И вообще мало кто может себе позволить сам за свои деньги создать предприятие по крупному рогатому скоту. Раньше были нормальные летные кредиты. Долгосрочные. И которые давали возможность нам создавать новые отрасли в животноводстве. Но сегодня, как нам есть в связи с кризой в стране, в связи с финансовыми проблемами, в связи с высокими процентными ставками этого нет. Но мы надеемся, что в следующем году, там, может быть раньше, может быть позже, но надеемся, что появится, восстановится все-таки финансовая стабили... наступит финансовая стабильность. И надеемся, что нам смогут выделить нормальные кредиты долгосрочные под пригодные проценты для того, чтобы мы могли создать, построить нормальные фермы, закупить нормальное поголовье и развивать дальше животноводство. Загалом про условия ведения бизнесу на селе Сергей Иванов каже проблем как не майя, але но не все, я не говорю, и никто не все понимают о важности рабочих мест на селе. Сегодня все рассказывают о земле о паях, что нужно поднять цену там на паи, которые мы арендуем у людей. Да, вопросов нет. Но э, у меня предприятие, и рядом возле меня есть фермер, буквально рядышком, да? И у этого фермера у меня одно количество земли. Но у этого фермера на этой земле, у него кроме земли ничего нет. У него на этой земле работает Три человека, и он четвертый. А у меня на моем предприятии, на таком же самом количестве земли, работает 170 человек. Это 170 человек, которые имеют работу и которые зарплату приносят в семью. И, да, этому человеку, у которого сегодня всего три человека работают и одинаковое самое количество земли, он, конечно, может себе позволить поднять арендную плату. А мне это сложно. Мне сложно, потому что мне нужно каждый месяц 170 человек должны получить зарплату. И эта зарплата должна быть нормальной, достойной, чтобы люди могли жить. При нынешних ценах, при нынешних да вообще, э, стоимости товара, при нынешних, это, это очень сложно. Вот. сегодня сколько работает бирж? Я понимаю, но это биржа, это они не... людям временно в течение года выплатили деньги. А потом? Ну, прошел год, человек простоял на бирже. Закончилась биржа. И мы перестали. А потом что ему этому человеку делать? Ему что этому человеку нужно дальше жить? Ну, а может быть, правильнее было все-таки обратить внимание на предприятия, которые на селе, такие как животноводчество, там, которое занимается овощеводством, у которых массовая задействование людей большая. Их нужно поддерживать, может быть, создать какой-то фонд для поддержки, может быть, им лучше было, а не дешевле было предприятию дать там льготный кредит нормальный, для того, чтобы мы могли создать еще новые рабочие места. При цьому в господарствах побратимах склався замкнений виробничий цикл від вирощування продукції на ланах та на фермах до її переробки і продажу у власних магазинах. Живучи та працюючи в селі, керівник господарства та його підлеглі не можуть не помічати місцевих проблем. На жаль, соціальна сфера села, сільські культура і освіта традиційно фінансувалися в нашій державі за залишковим принципом. Тому школи, а особливо в наш час, завжди виживають за рахунок спонсорів, за рахунок людей, які небайдужі до майбутнього дітей, до того в яких умовах вони навчаються, і е, яким вони які вони мають матеріально-технічне забезпечення. І ось одним із таких е, людей. Дуже совісним і дуже таким, яким розуміє ситуацію, є Іванов Сергій Степанович. Наша школа дуже тісно співпрацює із Сергієм Степановичем, мабуть, уже років 10. Крім того, що Сергій Степанович надає нам завжди безкоштовну матеріальну допомогу, чи то в придбанні техніки, чи то в проведенні поточного ремонту, чи то в. Завезені там піску на стадіон, чи в інших якихось справах, коли ми звертаємося до нього за невідкладною допомогою, Сергій Степанович, який очолює агрофірму, «Мігсервіс Агро, є іще орендарем, чи вірніше суборендарем шкільної ділянки землі. Тому, значить, ці кошти, які ми отримуємо. Є дуже таким великим, великою підтримкою для матеріально-технічної бази школи і для вирішення наших таких матеріальних проблем. Місцеву ветеранську організацію підтримують і фермери, і просто небайдужі селяни. Особо виділяється наш спонсор, директор міхсервісу Іванов Сергій Степанович. Значить... все, что мы имеем, вот это вот помещение, мебель, э, все это, все предоставлено э, Мехсервисом всего позволения. Э, очень большую помощь он помогает, э, предоставляет нам в денежном эквиваленте, э, продуктами, перед каждым праздником, перед э, днями рождения э, Получают наши ветераны, получают продуктовые пайки. И как мы можем не помогать этим пенсионерам, которые ну, отдали свое здоровье. И мы же прекрасно знаем, что раньше люди это все по-другому воспринимали. И они старались, работали для блага нашей страны, для блага села. И сегодня, сегодня эти люди, у которых зарплата пенсия 800 гривен, 900 гривен. И даже, вы знаете, при такой пенсии, даже моральная поддержка, и уже человеку хочется жить, и легче жить, и, и проще жить. Даже моральная поддержка. А когда кроме моральной, есть еще и материальная какая-то, оно тоже где-то облегчает жизнь, и условия жизни, и желание жить, и желание быть добрее. Добро, как и зло, это бумеранг. Вот то, что ты отправил, то и к тебе и вернется. Вот если мы будем отправлять зло, оно к нам и вернется. А вот если мы будем добро, добро же к нам и вернется. Поэтому просто нужно в жизни стараться больше отправлять добра, и к тебе же тоже самое добро будет возвращаться. Ну а детям, как детям не помогать, это наше будущее. Это те, ради кого мы живем и кого мы после себя оставим. И хотелось бы тоже, чтобы у них были лучшие условия и больше возможностей, чтобы было. Но, тем не менее, вот поэтому стараемся и помогаем по возможности, помогаем там, где можем, там помогаем. У эти важкие часы государство помогает защитникам отчизны. Помогаем временами госпиталю. помогаем 79-й бригаде нашей Николаевской помогаем, ну, помогаем, когда к нам обращаются, один к нам обращается, мы им никогда не отказываем, и поддерживаем, и передаем им туда. И сало наше украинское передаем, и колбасы наши, и мясо какое-то. Когда ребята были в Донецком аэропорту, мы там им и несколько видов сала передавали, и колбасу, и бывало, и поросят копченых передавали туда, для того, чтобы они чувствовали, что их помнят, для того, чтобы они как там говорят, голодный солдат а не солдат. Солдаты должны быть накормлены. Сегодня ко мне пришли два парня, два брата родных, которые служили под Донецком, воевали. 11 месяцев они там пробыли под Донецком. Вчера они вернулись со службы, сегодня пришли ко мне, написали заявление, пошли в отпуск. А через месяц выйдут снова на работу и будут работать в мирной Украине в нашем селе. Ребята, я рад, что они вернулись, живые, здоровые, не, не раненые, не, хотя у них очень тяжелая была служба, они, в принципе, служили а под Донецком, именно там, где были конкретные боевые действия. досвід допомагає Сергею Иванову, долати от проблеми проблемы а порады керевника не обмеживаются вырубничьими стосунками. Вообще-то я считаю очень важно в жизни, когда есть взаимопонимание. Я в этом уверен, и в принципе в другом не бывает. Я знаю одно, что если бы у нас в стране было взаимопонимание, у нас бы не началась война. Если бы сегодня были взаимопонимания найдены, она уже прекратилась. Я знаю, что если в семье нет взаимопонимания, и семьи нет, когда прекращает муж с женой понимать друг друга, жена распадается. Я очень рад, что у меня в моем коллективе есть взаимопонимание. А когда есть взаимопонимание и есть результат работы, Люди работают, самое главное, понимать тех людей, которые работают. И самое главное, чтобы те люди, которые работают, понимали руководителя. Вот когда она есть, значит все ладится, все работает, и есть перспектива, и есть желание развиваться, и есть смысл развиваться. Вот. Поэтому мне хотелось бы, чтобы у нас в стране у всех было взаимопонимание, а там, где его нет, чтобы она скорее наступила. И чтобы на стране наступил мир, и скорее, чтобы эти ребята вернулись. И жалко, очень жалко тех ребят, которые гибнут, тех матерей, тех родных, близких, которые теряют, этих ребят, которым бы жить, бы дожить бы еще раз. Хотелось бы, чтобы это уже все прекратилось и наступило какое-то спокойствие, стабильность и порядок в нашей стране.